Девчонки, всем приветик. Короче, я уверена, вы меня сейчас поймете, потому что я очень давно хочу собаку, и сейчас как раз я собираюсь к подружке, у которой она есть. Сборы супер быстрые, меня провожает парень, и вот я уже встречаюсь с этим комочком счастья. Мне и вправду кажется, что я прихожу в гости только ради этого. И вот тетя Яна, то есть я, идет выгуливать с ребенка, потому что в этой семье, с ним не гуляют, представьте. Мы вышли во двор и получили дозу счастья, и вправду вечер стал прям каким-то таким беззаботным, что ли, как-то лучше. И мне даже вспомнились летние вечера в школьные годы. Такой вот вечер выдался. Всем спасибо за просмотр и пока-пока!